открывает пасть. Короче, поехали, наверное, в клинику в какую-нибудь. Да они ничего не смогут сейчас сделать. Почему? Ну, только анализ сделать, МРТ всякие. Ну, тут кровь надо, да, биохимию все-таки надо все равно взять обязательно. Ну, поехали. Ну, поехали, может, биохимию сдадим. Отпусти ее, пускай она. Ну, просто я поддерживаю всего лишь головку, чтобы она не ударилась. Я ее даже не трогаю. Ника. Вот видишь, она чувствовала, что я плохо быть. Олег, Олег. Чего я ничего ты не делаю? Ты... Ника, уйди. Она вот чувствовала, что я плохо буду, поэтому сюда пришла. Что-то вообще плохо. Короче, поехали короче, врачу. Чего? три раза припадки. Три как они припадки. делают это? Короче, давай искать больницу, наверное. Все, начинает, начинает кричать. Ника! Ника ушла отсюда! Снимаешь, Олег? Да, Ника, блин. Да ты снимай Нику. Дару. Положи ее на пол. Мам, Маш. Ну, держи ее, только не надо на весу держать. Пускай на полу. Маша, положи ее лучше на пол. Маша бриндика не. Видишь, она как обрезается. Дорога, да. Она сейчас нифига просто не видит. не видит и Да, она врезается. Видишь, вырезается во все. Она, в смысле, сейчас, ну, там писали, как бы, что вот она, собака, когда встает, она как бы, ну, не знает, где она находится, она просто как бы ей плохо. Угу. То, что она не видит фактически ничего себя еще приход Дара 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 Дара. Вот слюни выходят. Дарочка. Да, Слюни вышли. Вот сейчас у нас сознание. Дара. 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 Дарочка.